AliExpress онлайн-магазин размерами превосходящий Эверест. На AliExpress китайцы продадут вам любой товар. Здесь вы найдете любые цены от огромных до незначительных. А также можно воспользоваться бесплатной доставкой. Скорость доставки зависит от местоположения склада. Для Москвы могут доставить и в течение пары дней. Все товары, проданные на AliExpress, подлежат возврату по желанию покупателя. AliExpress гарантирует выполнение сделки. Если покупка не пришла, то вам возместят деньги. Система отзывов в AliExpress позволяет принять решение насчет, стоит ли связываться с данным продавцом или нет. Еще есть возможность попросить меньшую цену за товар. Это не всегда работает, но всегда можно попробовать. Кроме того, можно выбрать множество способов оплаты. Kiwi, кредитные карты и даже Western Union. Можно воспользоваться кэшбэком и получить часть денег обратно. А потом купить еще что-нибудь полезного и нужного в хозяйстве. Помимо этого, система предоставляет сервис отслеживания посылок. Вы сможете в любой момент узнать, на каком этапе зависла ваша посылка. Есть версия сайта на русском языке. Теперь будет еще проще понять, что вам пытаются продать. Не забудьте скачать приложение на Android или Apple. И тогда вы сможете купить, отследить, написать отзыв прямо с телефона. А теперь к сути. Зайдите по ссылкам в описании и купите означенные товары с большой скидкой.